И снова мы. Привет. Сейчас забираемся на гору вершины самой высокой. Да, мы на вершине горы. Мы уже были везде. Теперь полезли на гору. И смотри под ноги. Прямо смотри. О, вороны. Они так интересно спускаются. Поднимаются и раз так резко вниз. Но не всегда. Вова. Ого, сколько там чаек, посмотри. Ого, какой здесь снег. В костер пойдешь? Воздух держит. Красиво здесь.